모든 사람이 반드시 알아야 할 영적 사실이 몇 가지가 있어요. И есть несколько тайн и вещей, которые должен знать обязательно человек, который видит духовный мир. 이거는 성경을 통해서만 확인할 수 있는 내용입니다. И это то содержание, которое мы можем увидеть в Библии. 그 첫 번째가 사단이라는 존재예요. И первое мы должны увидеть, кто такой сатана. 요한계시록 12장 7절로 12절에 보면은 하늘에 큰 전쟁이 있었고 그때 타락한 천사가 땅으로 쫓겨났다 이런 기록이 있습니다. И если посмотреть Откровение 12 главу 7 по 12 стих, там написано, что появление сатаны было до сотворения человека и что была война между ангелами. 우리가 영적 세계를 안다는 것은 굉장히 중요하거든요. И для нас очень важно знать тайну духовного мира. 그러니까 이 사실하고 있는데 실제하고 있는데 우리가 무관심하다. 그거는 큰 손실을 보겠죠. И мы должны знать, насколько, значит, дьявол действует в этом мире, насколько духовный мир, он важен. 그리고 에베소서 2장 2절에 보니까 그 사단이 공중 권세를 잡은 자, 세상을 장악하고 있다 이런 얘기 나옵니다. И также в Ефесянам там написано, что сатана это тот, кто правит в воздухе, кто держит этот воздух. 이 공중이란 단어가 영어로는 air라고 나와요. И если посмотреть вот это слово воздух, он на английском air будет звучать. 그러니까 이 공기 중에 공기처럼 우리를 영향을 미치고 있다 이런 말이죠. И если немножко перевести на другой лад, то это получится, что вот этот воздух, который мы дышим, он делает нас как будто бы немножко невменяемыми. 그리고 두 번째 우리가 반드시 또 알아야 될 게 사람에 대한 이해입니다. И второе, что мы должны знать, что он был низвергнут на землю. 인간은 창세기 1장 28절로 27절로 28절에 보면은 하나님의 형상대로 창조됐다라고 기록하고 있어요. И также мы должны понимать и знать тайну сотворения человека, которое написано в Бытие 1 главе 27-28 стиха. 그래서 인간을 이해할 때 영적 존재라는 사실을 잊어버리면 안 돼요. И когда мы думаем о сотворении человека, мы никогда не должны упускать из вида духовное сотворение, духовную часть человека. 그래서 데살로니가전서의 5장에 보면은 사람을 가리켜서 영으로 그리고 혼으로 그리고 육으로 됐다 이렇게 기록하고 있습니다. И фессалоникийцам там написано, что человек он сотворен из трех составляющих: это дух, душа и тело. 뭐 우리가 이제 육으로 된 건 알잖아요. 육신을 가졌으니까. 근데 혼도 압니다. 혼이라는 게 다른 말은 정신이라는 뜻이거든요. 그게 정신은 뭐 지정의로 우리가 이해되죠. 근데 영은 잘 모르죠. И вот, например, люди часто используют только два, да, как плотской человек, и они дух не воспринимают, а пользуются как душу, как наша психика, но они не знают о духе. 사람을 영혼이라고 하는 이유가 영을 잘 모르는데 혼은 대충 알겠거든요. 그러니까 이 영적 세계를 혼하고 붙여버린 거예요. 그래서 영혼 이거는 영적인 거 분리해야 됩니다. 그런데 이거 분리하지 못하지요. 그 세계를 мо르니까. И весь мир, он как бы соединил вот это слово душа и дух вместе, и как бы выкинул вот это понятие духа, потому что он выкинул из своего поля зрения духовный мир. 우리가 인간을 이해하는 게 굉장히 중요합니다. И нам очень важно знать, как состоит человек, из чего. 사람을 잘 이해하는 것 같으면서도 영적인 걸 이해 못하면 사람을 거의 이해 못했다 이렇게 봐야 돼요. И нам нужно смотреть также на людей глазами духовными и видеть, насколько человек видит духовное. 우리가 이러잖아요. 저 사람은 생각도 멀쩡하고 배운 것도 많고 뭐 그런데 왜 저거 상상할 수 없는 저런 짓을 했을까? 이런 거 할 때 뭐라고 생각하게 됩니까? И вот, например, когда мы смотрим на человека, и вот он вроде бы учится хорошо, и вроде бы умный, и все в нем есть, но что-то как будто бы не хватает. 아무런 설명이 될 수 없는데 뭔가 막 시달리는 사람들이 있어요. 다 뭐 배운 것도 많고 아는 것도 많은데 영적인 세계를 몰라서 하는 소리예요. И вот такой человек, он вроде бы все у него хорошо, вроде бы получил хорошее образование, но он постоянно шатается, постоянно сомневается. Почему? Потому что он не знает духовные каноны. 그래서 데살로니가전서 5장 23절에 보면 사람은 영과 혼과 육으로 됐다 이렇게 정확하게 설명하고 있어요. И поэтому в Библии четко написано, что человек состоит из трех основ: это дух, душа и тело. 그러니까 사람을 이해할 때 영적인 거 쏙 빼놓고 이해하면 이해가 잘 안 될 겁니다. И многие люди не понимают этой тайны. 그래서 우리가 흔히 그러잖아요. 저거 도저히 설명이 안 돼. 영적 문제입니다. И вот, например, когда человек говорится о том, что сотворен из праха, это говорится о том, что он сотворен уже как грешник. 영적 문제를 이해하는 게 우리가
굉장히 중요한 겁니다. 그거를 여러분이 꼭 잊지 마셔야 돼요. 그래야 사람을 정확히 이해하는 겁니다. И поэтому нам нужно обязательно не забывать о духовной составляющей человечества, и тогда мы будем четко видеть весь диагнозы всех людей. 그래서 세 번째 우리가 이해할 게 뭐냐면 그 영육 혼이 하나님의 축복 속에 있을 때요. 그 삶은 에덴의 축복을 누리는 겁니다. И третье, о чем говорится, о том, что Бог, Он дал нам дух, который дунул в нас. 그 에덴의 축복을 말할 때 이렇게 말하거든요. 부족함이 없었다 이렇게 나오거든요. И то, что Он дунул в нас вот это веяние жизни, это говорится о том, что в нас нету никаких недостатков. 그런데 인간은 이런 엄청난 축복을 가졌는데 모든 사람은 지금 다 시달려요. 왜 그럴까요? И вот, например, ну почему вот так Бог нас сотворил, но все люди сейчас все как-то шатаются, как-то сомневаются во всем. 이것도 여러분이 이해해야 돼요. 왜 사람들은 다 문제 속에서 고통당할까? 그걸 여러분이 또 이해해야 돼요. И нам нужно четко знать и понимать, почему сейчас люди утопают в таких проблемах больших. 이유는 영적인 그 부분이 상실되는 순간부터 그렇게 된 겁니다. Почему? Потому что эти люди не думают и не задумываются о духовной составляющей этого мира. 그것을 우리가 타락이라고 표현하고 창세기 3장에 기록됐다 해서 창세기 3장 사건이라고 하는데 하나님의 언약이죠. 하나님과 함께한 그 언약을 사단에게 속고 그때 타락한 것이 모든 고통의 시작이다. 이걸 아셔야 됩니다. И нам нужно четко знать, что это проклятие Бытия 3 главы, когда, значит, первые люди вкусили запретный плод, и тогда проклял Бог все человечество через них. Вот это вот есть, значит, проклятие духовного мира. 우리가 흔히 그래요. 돈이 없으니까 저렇게 힘들지. 뭐 사랑을 못 받게 힘들지 그러죠. 그렇지 않습니다. 돈이 정말 없어도요. 전혀 괴롭지 않고 행복하게 사는 사람도 있어요. 그러니까 이거는 돈하고 관련된 게 아니에요. 그것이 영적 문제를 건드리기 때문에 문제인 거죠. И, например, многие люди говорят, да нет, если бы у меня были деньги, я бы был счастлив, или наоборот, что вот если деньги есть, тогда нету никаких проблем. Но на самом деле все не так, потому что люди с деньгами, они имеют духовные проблемы, нужно видеть корень духовных проблем. 그러니까 영적인 걸 이해 못하면 다 육신적인 데서 원인을 찾거나 정신적인 데서 원인을 찾거든요. 그게 정확하게 원인을 못 보는 겁니다. И если мы не будем знать духовную тайну, тогда мы будем смотреть плотскими глазами и видеть только плотское и обращать внимание только на плотские проблемы. 여러분 사람이 외롭고 고독한 게 뭐 부모 사랑을 못 받. 그럼 처음부터 고아로 태어난 사람들은 다 그 뭐 우울증 걸리고 다 고독한 사람입니까? 그렇지 않아요. 영적 문제가 그걸 건드린 거예요. Вот, например, люди, они часто говорят, что вот все человечество страдает от одиночества, впадают в депрессии. Но если это было бы на самом деле только от одиночества, то дети, которые уже рождаются, они бы уже рождались в депрессии. Поэтому, если мы посмотрим в корень, то это духовная проблема, которая их теребит. 하나님을 떠난 인간에게 사단은 다양한 것으로 공격하는데 그중에 때로는 경제로, 때로는 어떤 사랑으로, 감정이죠. 감정, 어떤 그 인정감 이런 걸 공격해 보면 그것 때문에 난 인생 비참하다 생각하고 확 무너지는 거예요. И стратегия сатаны именно закрыть эту духовную тайну и сделать так, чтобы мы обращали внимание на проблемы с деньгами, взаимоотношения с людьми, с проблемами с нашими чувствами. 막 결혼을 막 5번, 6번 막 하는 사람이 있죠. 최근에 어느 영화 배우는 80몇 세인데 재혼하더라고. 뭐 5번째 한다는데. 그 영적 문제입니다, 그거. 사람이 있어야 행복한 겁니까? 그 영적 문제가 온 걸 본인은 모르고 있는 거예요. И вот есть одна знаменитость, которая уже 5-й раз выходит замуж и постоянно расходится. И это не просто так, потому что это духовная проблема. Разве можно найти в человеке счастье? 그러니까 혼자 살면서도 행복한 사람이 있어요. 그러니까 그걸 이해 못해서 그런 거예요. 영적 문제를 이해 못하면 뭐 사랑이 없어 그렇다, 돈이 없어 다 그 핑계지. 근본을 봐야 돼요. Нам нужно смотреть именно в корень проблем. Почему? Потому что если мы будем смотреть только на поверхностно, плотскими глазами, будем видеть только поверхностно, нет денег, нет счастья, нет человека. Но если мы будем смотреть на духовное, мы увидим корень проблем. 자, 이거를 해결하지 못하면 어떻게 되겠습니까? И вот если мы это не разрешим, что тогда случится? 공부 멀쩡히 하고 어느 날 이상해지고 많이 뭐 성공하고도 이상해지고
그렇게 되는 거예요, 이게. Если мы не будем знать эту духовную тайну, тогда даже если мы будем учиться, в каком-то момент мы можем сойти с ума или работать и можем приобрести какие-то депрессивные состояния. 이 근본을 해결 못하면요, 사람은 다 어느 날 살다가 다 후회합니다. 아, 내가 인생 헛살았어. 이게 난 전부인 줄 알았는데 이게 아니었네. 이런 후회하는 인생이 된다니까요. И люди, которые часто не знают духовного состояния, не знают духовной проблемы, они всегда смотрят только плотское и разочаровываются только в плотском. 후회하지 않으려면 이거를 해결받아야 됩니다. Но чтобы не разочаровываться, нам нужно именно фундаментальную проблему разрешить. 이걸 어떻게 해결받을 수 있을까요? Это как можно это разрешить? 성공한다고 해결되는 것도 아니고요. 결혼을 10번 한다고 해결되는 것도 아니고. 예수님이 그 사마리아 여인 얘기하잖아요. 5번 결혼했는데 너 여전히 너는 외롭다. 넌 답을 못 찾은 거야. 거기서 해결되는 게 아니에요. И мы не можем разрешить такую фундаментальную проблему там, выходами замужеством, не можем разрешить деньгами, мы не можем разрешить ничем, кроме того, как узнать эту тайну. 예수님이 그러잖아요. 나를 알면 너는 영원히 목마르지 않은 인생이 될 거야. 이런 얘기 하잖아요. И Иисус, Он сказал, если ты познаешь Меня, то ты до вечности не будешь ощущать жажды. 이게 비밀입니다. Вот это и есть тайна. 그러니까 자꾸 뭐 우울하다, 뭐 외롭다 이렇게 하는 것도요. 근원을 잘 보셔야 돼요. 그렇지 않으면 자꾸 환경에서 두고 사람한테 원인을 자꾸 찾으면 실수하는 거예요. И вот мы должны четко осознавать, кто есть Господин нашей жизни, чтобы не искать в других людях успокоения. 성경은 바로 이 근본에 대한 답을 주기 위해서 기록된 겁니다. И Библия, она была именно создана для того, чтобы дать, значит, все разрешения этой фундаментальной проблемы. 그래서 불신자들이 성경을 읽거나 이런 메시지 들으면 콧방귀 낍니다. 뭐 저런 게 다 있어. 그거는 영적 세계를 몰라서 하는 소리예요. И вот многие неверующие люди, читая Библию или слыша первый раз послание, они не понимают, и они все начинают логически обсуждать. 그렇게 콧방귀 뀌는 사람, 그 사람도 지금 외로울 거예요. 그 사람도 지금 인생 답 없을 거예요. 그러니까 뭐 내가 답을 몰랐는데 니는 아냐 뭐 이런 건데 아닙니다. 성경에만 답이 있어요. И вот, например, такие неверующие, они могут сказать, ну и ты тоже в таком же состоянии, как и я, в чем твоя разница? И эти слова выходят с их уст только потому, что они не знают фундаментальной проблемы, они не знают фундаментальной тайны. 이번에 우리 어머님 소철이 해가지고 장례 치르는데 이제 저희 큰 조카가 그 이제 장손이니까 저하고 같이 이렇게 이제 상주들을 저기 손님 조문객들을 맞이하는데 같이 있는 시간이 많았어요. И вот, когда мы, значит, хоронили нашу маму, там был племянник, который постоянно помогал и находился рядом. 이 조카는 이 신앙에 대해서 굉장히 부정적인 친구예요. И вот этот племянник, его мысли, его слова всегда были очень негативными. 그러니까 아마 이렇게 말은 안 하지만 그냥 뭐 기독교인 또 목사 그러면 속으로 비웃는 아유 참 쓸데없는 짓 하고 있는 사람들이네 이렇게 이제 할 정도로 굉장히 무시하는 친구입니다. И вот он очень игнорировал и очень саркастично относился к людям профессии, например, пастора или верующим. Внутри он всегда посмеивался и ухмылялся этим людям. 같이 있는 시간이 2박 3일이 길잖아요. 이러면서 계속 영적인 이야기. 인간에겐 영적 세계가 있다라는 거면서 쭉 서설 얘기를 해줬어요. И вот, значит, когда длились похороны и поминки в течение 3 дней, пастор постоянно был рядом с этим племянником, постоянно говорил о духовном мире. 나중에 이러더라고요. 작은 아버지, 그 영적인 세계이고 들으면 들을수록 신비하네요. 그렇게 하더라고요. И вот потом он сказал, вот насколько я слушал о духовном мире, насколько он такой изумительный. 모르면 콧방귀 끼고 알면 신비한 겁니다. Когда мы не знаем духовный мир, для нас он кажется каким-то незначительным, но когда мы начинаем понимать тайну духовного мира, для нас он становится очень выдающимся. 그러니까 여러분 불신자가 여러분 보고 콧방귀 끼는 거 당연한 거라고 생각해야 돼요. 왜 모르니까. И многие неверующие, они, не зная духовного мира, просто отбрасывают его, просто не замечают. 근데 이제 아는 사람은 대화가 돼요. 이런 얘기하면 맞아 대화. 그러니까 여러분이 그러니까 새로운 만남, 새로운 가족이 그래서 만나지는 거예요. И поэтому, когда мы встречаемся с нашими новыми людьми, которыми мы видимся на улице, мы должны передавать эту тайну. 그러니까 불신자는 아무리 인격이 좋고 훌륭해도요. 한참 만나서 얘기하다 보면 어느 날 참 안 통한다.
이렇게 모를까? 이렇게 되는 이유가 거기 있는 겁니다. И когда мы, например, не передаем эту тайну и просто общаемся, например, с неверующими людьми, со временем становится мало тем для разговоров, и мы видим большую разницу в нашем ощущении мира. 이것을 해결해 주려고 하나님이 처음부터 약속한 게 그리스도입니다. И поэтому Бог до сотворения мира дал завет Иисуса Христа. 창세기 3장 15절에 있는 그 그리스도가 이해되는 순간부터 우리의 삶은 달라지기 시작하는 거예요. И написано в Библии, что только когда мы встретимся с Иисусом, тогда наши жизни поменяются. 예수님이 이렇게 표현했어요. 세상이 설명할 수 없는 평안이 너는 알게 될 것이다. И Иисус так сказал: то, что этот мир не знает, то познали вы. 사람이 알 수 없는 내 가슴에서 생수가 흘러나오는 것을 넌 체험하게 될 것이다. Он сказал, что то, что я не дал этим людям этого мира, я дал вам. 여러분, 예수님이 그러세요. 생명을 너는 갖게 될 것이다. Иисус, Он сказал: я есть жизнь, я несу жизнь. 그리고 영생을 알게 될 것이다. Это имеется в виду, что Он видит духовный мир, Он знает духовный мир. 그러니까 그리스도를 안다고 하는 것은요, 어마어마한 세계가 열리는 거예요. И если мы не узнаем Иисуса Христа, как бы мы ни познавали этот мир, мы не узнаем важной тайны. 창세기 3장 15절이 그거잖아요. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. 이것은 굉장히 시적 표현이지만 이건 뭐냐면 흑암이라는 존재의 그 세계를 깨면서 우리로 하여금 새로운 세계로 우리를 안내한다 이런 말이에요. И вот в Библии там написано в Бытие главе, что семя жены, оно поразит в голову. И если смотреть физическими глазами, мы не поймем вот этой важной тайны духовной. 요한복음 3장 16절에서는 하나님의 아들 그 독생자 예수가 와서 우리에게 영원한 생명을 줄 것이다. 이렇게 얘기하고 И 있어요. в Иоанна 3,16 Бог говорит, что послал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 자, 이걸 실제로 내가 그렇구나라고 아는 것과 그러겠어 하는 것과는요. 삶에서 이미 그 삶의 질이 달라져요. И вот, например, если человек, слыша эти вещи, он просто говорит: да, такое может быть, но не видит духовной основы этих вещей, тогда он теряет свою жизнь. 여러분, 삶의 질이 다르다고 하는 것은요, 그 사람의 그 인생의 삶의 그 가치도 달라집니다. И вот что значит терять жизнь? Это когда все ценности жизни, они совсем другие. 그 성경에 보면 요셉이라는 사람이 그 세계를 알고서 있었는데 어느 날 갑자기 노예로 갔어요. 그 세계를 아는 사람이 노예로 갔어요. 그때 보디발이 뭐라고 얘기했죠? И вот когда Иосиф, он попал в рабство и потом в сам замок Патифара, что Патифар ему сказал? 표현은 이렇게 나와요. 여호와의 신에 감동된 자를 봤다. 이렇게 표현은 그러지만 그걸 다른 표현으로 말하면 너는 나보다 행복하구나 이 말입니다. И Патифар ему сказал: ты есть истинный сын Иеговы. Что это другими словами сказать, что ты по-настоящему наслаждаешься счастьем? 그 말이잖아요. 다 가진 그 나라의 최고 영웅보다도 그 노예가 더 행복해 보인다는 거예요. 어디에 차이일까요? И вот Патифар почему так сказал, что ты выглядишь счастливее меня? Потому что вот он, имея все царство, был на таком высоком уровне, он видел в Иосифе то, что он наслаждается духовным миром. 그 나라의 황제가 매일 꿈을 꾸면서 시달려. 여러분, 왕이라는 게 얼마나 많은 책임감이 있어요. 그러니까 맨날 악몽에 시달려. 얼마나 스트레스 받겠어. 그런데 어느 날 요셉을 만났는데, 야, 얘 노예인데 얘가 나보다 더 행복한 사람이네. 그래서 거기서 바로왕이 깜짝 놀라잖아요. 야, 너같이 행복한 자는 내 처음 봤다. И вот тогда вот высокопоставленный, значит, Патифар, он всегда думая, неся ответственность за свою страну, неся ответственность за свои какие-то рабочие моменты, постоянно находясь в мыслях, он, видя Иосифа, который находится в рабстве, и насколько он счастливый, он очень удивляется. 여러분, 오늘 참 잘 오셨어요. 영적 세계를 새롭게 발견하는, 그리고 이걸 누리는 날이 되길 주의로 축원합니다. И вы сегодня, то, что сидите на этом месте, вы очень благословенные и важные люди, потому что вы можете наслаждаться тайной духовного мира. 옆 사람한테 인사합시다. 참 잘 오셨어요. Давайте скажем друг другу: ты так хорошо, что ты сегодня пришел. 그리고 한마디 더 합시다. 당신은 축복자입니다. И еще то, что ты получил благословение. 그 한마디 더 해주세요. 어떻게 그걸 알아셨어요? 이렇게. И еще, как ты об этом узнал? 그 영적 세계를 몰라가지고요. 이 예배 드리는 것 자체가요. 이게
엄청나게 힘든 겁니다. 아니 전혀 다른 세계 얘기 듣는데 여러분 힘들지 않겠어요? 못 알아들으면? Вот, например, сидя сейчас и слушая слово о духовном мире, если бы вы не получали руководство Духа Святого и не знали бы эту духовную тайну, вы бы, наверное, думали, и вам бы было очень сложно понять и представить, что такое духовный мир. 제가 지난번에 러시아 갔는데 가서 커피 한 잔, 제가 이제 그 목사님들 다 모시고 가니까 제가 이제 다 모든 계산은 제가 다 해요. 모시고 가서 커피 시키는데 한마디도 할 수가 없으니까 그 커피 시키는 게 왜 이렇게 괴로운 거야? 나보고 자꾸 목사, 목사 갔다 와. 뭘 시켜야 되겠는데 그쪽에서 그러면 커피 한 번 그냥 주면 되지. 종류가 많으니까 막 얘기가 막 이게요 말이 안 통하는 것도 얼마나 괴로운지 몰라요. И вот, например, я был в России, когда мы пошли со всеми пасторами пить кофе, и я за всех платил, и тогда я так соскучился о том, как заказывать кофе. Почему? Потому что я не знаю языка, не понимаю, какой кофе могу заказать. Мне было очень трудно. 가교세 목사님 이러더라고. 아유, 강 목사가 그나마 가서 손짓발짓해서 사오니까 우리가 그나마 먹지. 강 목사만 없었으면 우린 여기서 돈 가지고도 그냥 굶다가 하겠어. И пастора, они сказали пастору нашему, что так хорошо, что вы, даже не зная, все равно заказали все. Почему? Потому что если бы вас не было, мы бы, наверное, просто стояли в очереди и ничего не смогли бы сделать. 그러니까 공항 같은 데 내리면요. 일단 얼굴이 다 긴장돼가지고 목사님들이 전부 다 서로 도대체 이거 어떻게 하지? 그러니까 이게요, 안 통하는 데 가면 이렇게 힘든 거예요. И вот в аэропорту тоже всей группой корейских пасторов они собрались, и было очень напряженное состояние. Почему? Потому что они не знали, как это работает, куда идти. 그러니까 이 영적인 세계가 전혀 이해 안 된 사람을 만약에 여기 그냥 강제로 협박해서 끌어다 앉혀놓으세요. 이 사람이 이거 1시간 동안 얼마나 힘들겠어요. И поэтому это точно так же, как с духовным миром. Если человек не знает духовного мира, насколько тяжело даже час выслушать вот послание о духовном мире. 그러니까 먼저 영적 세계를 알도록 도와주고 그리고 모시고 오는 게 좋습니다. И поэтому так хорошо, что вы сегодня собрались здесь и слушаете вот такое прекрасное слово о духовном мире. 대충 그냥 무슨 말인지 그냥 대충 감이라도 잡을 수 있도록 해줘야 저런 얘기인가 보다 이렇게 좀 호기심이라도 듣고 가지고 있어야 예배가 되지. 아무것도 모르는 사람을 앉혀놨다? 그 사람을 괜히 괴롭히는 거예요. И вы, сидящие здесь, вы хоть чуть-чуть понимаете о духовном мире, поэтому даже некоторые вещи не понимающие, они просто сидят и как бы вносят в себя как новые вещи, а люди, совсем не знающие духовных тайн, они просто, получается, мучаются, находясь в час на служении. 성경은 뭐라고 얘기하냐면 그 예수가 그리스도로 왔다는 사실이 정말 믿어진다면 그때부터 그 사람의 운명은 바뀌는 것이다. И также в Библии говорится о том, что если человек поверит в Иисуса Христа, тогда изменится его судьба. 그래서 영접하는 자 그의 이름을 믿는 자들이 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다. 이렇게 표현이 그게 예사로운 표현이 아니에요. И также там в Библии говорится о том, что когда мы примем Иисуса Христа, тогда Он даст нам всякую власть на небе и земле, и мы станем детьми Божьими. 근데 왜 이러한 영적인 이런 비밀들을 내가 좀 알 수 있으면 좋은데 알고 싶은데 이게 왜 잘 안 알아질까요? И вот, например, я как бы хочу всем своим существом познать, что такое духовный мир, но не получается. Почему так? 여러분 그런 궁금증 있잖아요. 내 남편에게 또는 내 누구 어떤 아는 친구에게 이렇게 얘기하면 이 친구는 왜 못 알아듣지? 이런 때 어떤 생각이 듭니까? Вот, например, может быть, в вашем окружении есть друзья или супруги, которые не понимают духовного мира, и вы смотрите на них и думаете, почему? Это же так легко. 내가 설명을 잘 못해서 그런가 이런 생각을 하죠. 근데 성경을 보면 그렇지 않습니다. И, наверное, многие могут подумать, наверное, я неправильно объяснил своим друзьям или супругу о духовном мире, поэтому он меня не понял. Но на самом деле это не так. 마태복음 19장에 보면은 이런 표현이 있어요. В Матфея 19 главе там есть такое выражение. 마태복음 13장에 보면 이런 표현이 있습니다. В 13 главе, Матфея 13 глава. 13장 그 19절에부터 23절까지의 그 말씀, 그러니까 이 영적인 세계를 사람들이 못 알아듣는 이유를 예수님이 비유로 설명해 준 거예요. И там говорится о том, значит, выражение о том, когда вы не познали Иисуса Христа, что у вас будет. 예, 그 마태복음 13장 19절에 보니까 길가에 있는 것 같을 때 못 알아듣는다 이렇게 얘기해요. Там, значит, притча о сеятеле и о том, куда он сеет свое слово. 이건 무슨 표현이냐면
말씀을 이렇게 전달했는데 사단이 와서 그 말씀을 가져가 버린다는 거예요. И там написано, что, значит, что это значит, что когда сеятель сеет семя, и в разные места упали семена. 고린도후서 4장 4절에서 뭐라고 했냐면요. 세상 신이 사람들의 마음을 혼미하게 한다라고 표현을 또 했어요. И также в Коринфянам там есть такое, что благо этого мира делают, возбуждают сердца людей. 막 온갖 세상의 그 잡다한 지식과 이런 것들이 가득하면요. 이게 말씀이 잘 안 들리거든요. 그건 사실은 사단이 그 세상의 잡다한 지식을 이용해서 그 말씀을 가려버리고 가져간다 이런 뜻입니다. И что означают эти писания о том, что вот дьявол он приходит и забирает и блокирует это слово посеянное? 여러분 혹시 그런 생각 없어요? 사람이 많이 배우면 신앙생활 안 할 것 같죠? 그렇지 않습니다. 진짜로 많이 배운 사람들은 또 뭐냐면 이래서 하나님이 계시구나 이렇게 하는 사람도 있어요. И есть люди, которые не понимают и не исповедуют Иисуса Христа, а есть наоборот люди, которые исповедуют. 그 카이스트의 유명한 물리학자 교수는 그러잖아요. 자기는 물리학을 공부하면 할수록 이건 신이라는 존재를 인정하지 않고는 이게 이해가 안 되는 게 너무 많다. 그래서 자기는 크리스찬이 됐다. 이렇게 말하는 그 유명한 물리학자가 있습니다. И вот есть знаменитый, значит, философский деятель, который как бы объяснял, значит, объяснял существование Бога, и многие не понимали его. 그러니까 어설피 아는 지식이 도리어 사람을 교만하게 해가지고 말씀을 못 듣게 하지 제대로 지식도 알면요. 아, 내가 다 아는 게 아니구나. 여러분 우리가 알고 있는 게요. 전체 지식의 한 부분에 불과한 겁니다. И даже если мы знаем многое, и у нас есть знания, это не говорится о том, что мы можем познать духовные вещи, потому что знания этого мира, они ничто. 인간이 뭐 바닷속은 다 알 것 같아요? 거의 많이 모르고요. 하늘은 알까? 거의 모릅니다. 모르는 게 천지예요. И люди, которые думают, что они много знают, на самом деле знают не так много, потому что этот мир, он бесконечен. 근데 그 어설픈 공부 조금 해가지고 뭐 하나님이 있니 없니 이러는 거 보면 그게 이제 사단이 그걸 이용해서 영적 세계를 모르게 한다 이렇게 하는 거죠. Но сатана делает так, чтобы мы обращали внимание и зацикливались на таком маленьком и не переходили в духовное состояние. 그러니까 예루살렘에 있던 그 바리새인들과 서기관들이 왜 영적 세계를 몰랐냐면 그 어설픈 지식 때문에 사단에게 다 뺏겨버린 거예요. 그래서 몰랐던 거예요. И вот тогда фарисеи, которые были в то время, почему они не верили в Бога и не верили в духовный мир, потому что сатана делал так, чтобы они не понимали этого. 그러니까 사단이 공격할 게 별로 없던 갈릴리 사람들이 또 잘 알아들은 거예요. 그래서. И также люди из Галилеи тоже знали о сатане. 두 번째는 돌밭 같은 사람이라고 했습니다. И второе, там говорится, что семя попало на каменистую почву. 뭐라고 하냐? 환난과 박해 때문에 신앙생활을 못한다 이런 얘기 있어요. И это говорится о том, что из-за скорби и гонений не смогли понять духовные вещи. 그러니까 이 어려움 자체만 보이면 신앙생활이 안 돼요. И если мы будем смотреть только на трудности, тогда у нас не получится жизнь веры. 지금 당장 막 눈에 보이는 게 막 어렵고 힘들면 그것만 보인다. 그럼 영적 세계로 접근이 안 돼요. И если мы будем смотреть только на трудности, что сейчас происходит, тогда мы никогда не познаем духовной тайны. 그 문제의 근원을 볼 수 있는 눈이 열리면 돼요. Поэтому нам нужно вот открыть наши глаза и не смотреть на сейчас состояние свое. 그때부터 그 문제는 축복으로 바뀌기 시작합니다. И тогда все страдания и проблемы станут меняться на благословение. 이 말도 참 어려운 얘기긴 한데 이거 말씀을 계속 듣다 보면은 그 뭐라고 할까요? 그 원리, 영적 원리 딱 깨달아서 아 그랬구나 이렇게 그래야 됩니다. И на самом деле сейчас, слыша это слово, не совсем понятно, потому что оно вне логики. Но как только мы это поймем, тогда это станет для нас истиной. 그래서 문제가 많고 사건이 많고 환란이 많은 사람들이 거기에 빠져가지고 신앙생활이 안 된다라는 거예요. И вот как семя, упавшее в каменистую почву, то также это говорится о том, что люди из-за скорбь, гонений и проблем не могут понять важного. 세 번째는 22절에 보니까 가시떨기 같은 사람이 또 영적 세계를 잘 모른다 이렇게 나와요. И третье, куда упало семя, это в шипы, где росли шипы. 염려가 많은 사람이에요.
Это говорится о тех людях, которые постоянно беспокоятся. 기본적으로 그냥 염려를 달고 다는 사람이 있어요. Есть люди, которые даже за базовые какие-то вещи беспокоятся. 그냥 뭐 그 무슨 조짐만 보이면 미리 가슴이 철렁해가지고 간담이 녹는 사람들이 있어요. Есть люди, которые, например, боясь рака груди, заранее себе отрезают грудь. 원래 주사 맞기 전이 더 무섭지 주사 맞으면 별로 안 무섭거든요. И есть люди, которые до укола боятся укола, но когда получают, потом нормально. 그러니까 미리 겁을 내버리는 거예요. То есть они заранее начинают беспокоиться. 사실 직면은 별게 아닌데 그 이전에 이미 포기해 버리는 거예요. Как бы на самом деле не так страшно, не нужно об этом беспокоиться, но люди, у которых много беспокойства, они беспокоятся заранее и уже там падают. 그러니까 이스라엘 백성이 그 홍해 앞에서 지레 겁을 먹고서 그냥 다 먼저 말도 안 했는데 자기가 스스로 무너진 거죠. И вот как израильский народ, он тогда тоже беспокоился заранее и поэтому постоянно падал. 그 두려워하지 마셔야 돼요. Поэтому нам не нужно бояться, 그거 별거 아닙니다. потому что нет ничего страшного. 다 하나님이 자녀에게 감당할 만큼의 문제를 준다 그랬거든요. Потому что Бог сказал, Он обещал, что Он даст испытания по тому, как ты его пройдешь, больше не даст этого. 그래서 미리 겁을 먹는 것도 이게 굉장히 영적 문제예요. Если мы будем заранее бояться, заранее трусить, тогда мы не сможем преодолеть. 자, 옆 사람한테 얘기해서 겁 좀 그만 먹읍시다. Давайте скажем ряду человеку, не беспокойся. 그 플라톤이 쓴 동굴의 우상이라는 그 글이 있어요. Вот у Платона есть, значит, рисунок такой. 예, 그 플라톤이 쓴 책 중에 그거 보면 재미난데 뭐냐면 동굴 속에 있는 사람이 밖에 보고서 이제 상상을 하는 거예요. Есть книга у Платона, значит, такая книга о том, если бы человек был в теле животного и смотрел бы на человека. 어느 날 토끼가 동굴 밖을 지나갔는데 이게 그림자가 어마어마하게 큰 그림자가 동굴 벽에 싹 지나가는 거예요. И вот, например, если заяц бы, он вот на какое-то поле бы и прыгал, там, насколько бы для него была бы это большая картина. 그러니까 동굴 밖에 한 번도 안 나가봤던 사람이 뭐라고 하냐면 토끼가 어마어마하게 크구나. 그러면서 뭐 이거 만났다간 죽겠구나. 막 이런 이야기를 하는 거죠. И многих, например, людей называют как зайцами, когда они трусят, уже представляя, например, картину заранее. 또 번에 기린이 저기 사슴이 지나가는 그 뿔이 막 어마어마하게 또 벽에 막 보이는 거예요. 이야, 엄청난 게 밖에 있구나 이렇게 생각한 거예요. И вот, например, антилопы, насколько они прыгают, когда, например, происходят какие-то у них гонки. 그게 동굴 안의 우상이라고 하는 글이거든요. И вот, значит, у Платона вот такая книга есть о именно животных. 근데 플라톤이 그렇게 얘기하는 거 사람들은 자기가 스스로 상상해서 문제를 거대하게 보는 경향이 있다 이런 얘기예요. И смысл этой книги о том, что люди, они заранее видя что-то, заранее начинают это рисовать, фантазировать и беспокоиться. 실체를 보면은 귀여운 토끼인데 이게 상상을 하면 어마어마하게 무서운 대상으로 오해한다 이런 얘기죠. И, например, как заяц, который, например, в глубокой траве шевелится, и мы уже представляем что-то страшное, а на самом деле это просто хорошенький зайчик. 그러니까 이스라엘 백성이 골리앗 봤을 때요. 지레 겁을 먹어서 어마어마하다고 생각해가지고 완전히 이제 나라도 다 넘길 판이었어요. И вот как в Библии история о Голиафе, тогда боялся народ Голиафа, он уже представлял и мыслил о нем как о самом свирепом человеке. 다윗은 다르게 봤죠. Но Давид был другим. 실체, 영적 실체를 볼 수 있어야 됩니다. Давид видел духовное настоящее, духовную тайну. 그래서 여러분이 살아가면서 이거 꼭 기억하세요. 현실만 보지 말자. Поэтому, выйдя в мир, не нужно смотреть на то, что есть сейчас. 사실 잘 보자. Нужно смотреть на истину. 나 사실에만 매이지 말자. Нам нужно понимать истину. 진실을 보자. Нам нужно понимать истину. 근데 진실이라고 다가 아니다. И также, видя истину, не нужно в этом видеть ответ. 진실이라고 사람들 거기에 또 매이거든요. Почему? Потому что некоторые, которые пытаются найти истину во всем, они в этом застревают. 영적 사실을 볼 수 있는 눈이 있어야 돼요. Нам нужно видеть духовную тайну. 이제 이 정도 되면 하나님의 계획이 보이기 시작해요. И когда мы начнем видеть духовные тайны, мы будем видеть Божий план. 요셉이 형들이 자기를
미워가지고 팔았지만 그건 현실이고 사실이고 또 자기 미워한 진실이지만 영적 사실은 전혀 다른 데 있었어요. Вот, например, как Иосифа, значит, братья родные продали в рабство. Вот если Иосиф смотрел бы на них только по истине, на настоящее, на истину, то, наверное, бы он не смог увидеть то духовное, которое он принес. 요셉이 만약에 그런 눈이 없었다, 그러면 그는 그 팔려가는 과정에서 그는 병들어 죽거나 자살했거나 비참하게 인생은 끝났을 겁니다. Например, если бы Иосиф видел бы только настоящее и только ту истину, которая с ним произошла, скорее всего, бы он не смог настолько долго держаться и, скорее всего, покончил бы жизнь самоубийством или еще что-то. 영적 사실을 보는 순간부터 요셉의 인생은 완전히 다른 세계로 간 거예요. Но когда Иосиф начал видеть духовный мир, духовную тайну, тогда его жизнь и взгляд поменялись на все 180 자, градусов. 이게 영적 사실이라는 세계, 영적 세계라는 게 이게 이렇게 중요하다는 걸 여러분이 아셔야 됩니다. И поэтому мы должны знать, насколько важна духовная тайна, насколько важно духовное настоящее. 이게 오늘 말씀 서론인데 Это только введение, конечно, в слово сейчас. 제가 왜 이 말씀을 이렇게 길게 했냐? 이 영적 사실을 잘 모르고 우리가 신앙생활을 하니까 신앙생활이 잘 안 되는 거예요. Почему я так долго вводил, значит, о духовном мире вас? Потому что у многих не получается жизнь веры только потому, что они не знают духовной тайны. 이게 깨달아져야 예배도 행복하고 말씀도 귀하고 이런 거지. 뭐 이게 아니에요. 좀 뭐 예배도 지루하고 뭐 말씀은 들으라만 하고 그런 거 아닙니까? 뭐하러 여기 앉아 있습니까? 가서 돈 버는 게 낫지. И вот, конечно, если вы не будете знать духовную тайну, не будете видеть духовный мир, то, сидя здесь, вы будете терять просто время. Лучше тогда выйти и работать. 자, 오늘은 이제 아리마대 요셉이란 사람에 대해서 간단하게 설명하겠습니다. И сейчас я вам немножко расскажу о Иосифе из Аримафеи. 이 사람이 이제 영적 사실을 어느 날 깨달은 사람이에요. Это тот человек, тот ученик, который со временем понял духовную тайну. 이 사람이 전에는 잘 몰랐던 사람이었는데 어느 날 이제 이거구나. 우리 이제 깨달은 그 전환점이 있었어요, 이 사람에게. Вот получается, Иосиф из Аримафеи это был тот человек, который не знал духовного мира, не знал духовное настоящее, но потом 자, 오늘 осознал. 본문에 있는 걸 봐가지고 보면 이 사람은 어떤 사람이냐면 43절에 보니까 존경받는 사람이었어요. 공회원이었어요. То есть, если посмотреть на его настоящее, кто он был, это был знаменитый член совета. 이 사람이 존경받는 공회원이라는 얘기는 오늘날로 말하면 국회의원급인 겁니다. 아주 특수한 상류층 사람이었어요. Вот если на наше время перевести, он, скорее всего, был каким-то очень высокопоставленным государственным служащим. 그러니까 사회 최고위층 사람이었고 그때 당시에 공의회원은 그러니까 사내들인 공의회라고 하는데 이거는 바리새인들 중에서만 선택이 됐습니다. И вот он был, значит, общественным деятелем и был, значит, человеком из высокопоставленного общества, и только фарисеи могли выдвигаться в эти, значит, профессии. 이 사람이 존경을 받았다 이 말은 그 공의회 중에서도 지도자급에 있었다라는 얘기가 되는 겁니다. И также в Библии написано, что он был уважаемым общественным деятелем, и это тоже говорится о том, что он принадлежал к высокому обществу. 근데 이 사람이 사실은 예수님의 제자였습니다. Но если посмотреть также внутрь, это был тот человек, который был учеником Христа. 그 요한복음 19장 38절에 보면 이렇게 기록돼 있어요. И в Иоанна 19:38 написано. 아리마대 사람 요셉은 예수의 제자이나 이렇게 예수님의 제자였어요. 그러니까 최고위층 사람이 예수님을 믿었다고 하는 거죠. И там написано, что Иосиф из Аримафеи ученик Иисуса. Вот так вот написано в Библии, то, что он был учеником Христа. 그러나 유대인들이 두려워서 그것을 숨겼다. 내가 예수의 제자인 것을 숨어서 믿었던 사람이라고 나옵니다. То есть, и там говорится, но он был тайный ученик из-за страха от иудеев, и поэтому он всегда прятался и говорил, что он ученик Иисуса. 예수님을 믿긴 믿는데 뭐가 세상 사람들의 어떤 그 존경도 있고 시선도 있으니까 그것이 이제 없어질까 봐 무서워서 숨어서 이제 조용히 믿었던 사람이 이 아리마다의 요셉이라는 사람이에요. И вот Иосиф из Аримафеи это был тот человек, который тайно верил, тайным был учеником Христа из-за страха осуждения, из-за страха потери своего поста. 이 사람이 드디어 내가 예수의 제자입니다라고 세상에 자기를 밝힌 사건이 오늘 이 사건이에요. 뭐냐면
내가 예수님의 시신을 내가 간수해야 되겠어. 그래서 나와서 뭐라고 하냐면 당돌하게 그 빌라도에게 예수님의 시신을 달라고 했다. 이렇게 나옵니다. И сначала, значит, почему говорится о Иосифе из Арамифеи, то, что он скрывал свою веру, а после, когда осознал, тогда он пошел к Понтию Пилату просить тело Иисуса. 여기 나오잖아요. 당돌이 빌라도에게 들어가서 이게 뭐냐면 이제 나는 자기를 커밍아웃한 드러낸 거예요. 이제 나는 예수 제자야. 이제 나는 이제 뭐 희생해도 좋고 피해봐도 좋아. 나는 이제 예수님 제자로 나는 이제 더 이상 숨길 수가 없어. 그리고 자기를 딱 드러낸 거예요. 역사의 현장에. И вот по истории, значит, Иосиф из Арамифеи после осознания того, что после осознания духовной тайны он вошел в двери Пилата и признался, что он есть ученик Христа и попросил тело Христа. 참 쉽지 않은 결단을 한 거죠. Как бы не очень легкое решение отдалось ему. 왜 이런 결단을 했을까? Почему он так решил? 생각해 보세요. 뭐 예수님이 살았을 때도 아니고 죽었는데 나한테 무슨 이익이 있다고. 어차피 죽었는데 조용히 있지. 계속 조용히 숨어 있으면 되지. 왜 이때 자기를 드러냈을까요? И давайте подумаем, почему после смерти Иисуса Иосиф, он так открылся как ученик Христа, хотя он мог просто до конца дней своих верить тайно. 15장 39절에 보면 예수님이 숨질 때 백부장 이런 얘기 하잖아요. 이 사람은 진실로 하나님의 아들이었다. 이렇게 고백하는 것도 나오죠. И вот в Библии также есть слова о том, что, значит, Иисуса приняли как истинного Сына Божьего. 저 불신자들도 예수님의 죽음을 이렇게 보면서 야, 이건 보통 죽음이 아니다. 이건 어떻게 이렇게 죄 없는 분이 스스로 죽음을 자처해서 이렇게 죽을까? 의문이 있지 않았겠어요? И вот, видя смерть Иисуса Христа и наказание, и как Он переносил все это, как бы люди, скорее всего, задумывались о том, что это не простая смерть, не простой человек. 사실 이 아리마대 요셉은요, 언제부터 마음이 흔들렸냐면 누가복음 23장 50절로 51절에 보면 이때부터 이 요셉의 마음은 흔들렸어요. И когда, значит, сердце Иосифа из Арамифеи, оно содрогнулось, это написано в Луки 23 главы 50-51 стих. 자, 23장 50절로 51절 한번 읽어볼까요? Давайте прочитаем 23 главу от Луки, 50-51 стих. 공회 의원으로 선하고 의로운 요셉이라는 사람이 있으니 그들의 결의와 행사에 찬성하지 아니한 자라. 그는 유대인의 동네 아리마대 사람이요 하나님의 나라를 기다리는 자라. 이렇게 на와요. И там написано: тогда некто именем Иосиф, член совета, человек добрый и праведливый, не участвовавший в совете и в деле их, из Арамифеи, города иудейского, ожидавший также Царствия Божьего. 언제냐? 살인자 바나바는 풀어주고, 아니 죄도 없는 예수는 사형에 처한다라는 결의를 공회가 했던 거예요. 그 공회가 그 할 때 거기 자주 있었거든요. 이건 아니다. 여기서 그는 마음이 흔들렸어요. 그래서 나는 반대. 자기는 예수 죽이는 거 난 반대. 이렇게 했던 사람이 바로 이 아리마대 요셉이었어요. И вот когда, значит, они советовались, кого за место Иисуса, может быть, освободить, тогда вот этот Иосиф из Арамифеи, он сказал, что он против решения общественного собрания освободить убийцу Варнаву. 그가 나는 많은 영적 질문을 가지고 있었다라고 봅니다. И тогда можно увидеть, насколько тогда он начал понимать духовные вещи. 많이 배운 사람이잖아요. На самом деле Иосиф был человек, который много чему учился. 사회적으로도 아주 이미 성공한 사람이고요. И этот Иосиф из Арамифеи был человеком, который добился успеха в обществе. 근데 그가 남들이 보지 못하는 숨은 영적 질문을 끊임없이 하고 있었다라는 거예요. Но, значит, он скрывал от глаз других и всегда искал вот эту духовную часть. Он всегда задавал вопросы, чтобы понять духовную часть. 그 어느 순간 이 요셉은 이런 결단한 겁니다. 내가 사회적으로 가진 이 지위, 성공, 이게 정말 이 복음 앞에서는 아무것도 아니야. 그 복음을 위해서는 이건 다 희생하고 다 내려놔도 상관없어라는 그 전환점이 온 거죠. И вот когда он действительно понял, что его статус, его деньги и успех ничего не значат перед лицом Евангелия, тогда он открылся. 신앙생활 하면서도요, 자기 거 여전히 고집하고 유지해야 되고 지켜야 되고 이러면 영적 세계
정확히 잘 못 봅니다, 사실. И вот если мы посмотрим на себя, которые мы в том состоянии, когда мы спорим, ругаемся или утопаем в проблемах, это значит, что мы не понимаем духовной тайны. 그러니까 이 아리마대 요셉은요, 언뜻 보면 그냥 뭐 예사롭게 보일 수 있지만 여기 기록된 말씀을 자세히 찾아가 보면요, 이 사람은 많은 영적 질문을 어느 날 자기의 모든 지위를 내려놓을 만큼 복음에 대한 충격과 그 가치를 발견했구나. А вот Иосиф из Арамифии, он тоже думал об этом и думал, и задавал вопросы, и тогда он увидел вот этот духовный мир, и тогда он сложил все, что он имел, значит, перед ногами Иисуса. 이 아리마대 요셉하고 비슷한 사람이 누구냐면 바울이었어요. И значит, похожий человек на Иосифа из Арамифии, это Павел. 그러니까 아리마대 요셉은 이미 성공한 사람이라면 바울은 차기 지도자죠. 차기 아리마대 요셉 같이 될 사람인데 이제 두 사람이 전부 다 복음 앞에서 자기를 내려놓은 것이다 볼 수 있는 겁니다. И получается, эти два человека, Иосиф и Павел, они были теми, кто добился определенных каких-то вещей в обществе, и все они это положили в ноги, когда узнали о духовном мире. 자, 그래서 저는 개인적으로 볼 때는요, 바울이 자기를 내려놓는 것보다 아리마대 요새가 자기를 내려놓는 게 더 힘들었을 수 있었겠다. 그만큼 대단한 믿음에 결단한 사람이다라고 보여지는 거죠. И также, если мы сравним, мы можем увидеть, что, наверное, Иосифу из Арамифеи было намного сложнее все отбросить и преклонить колени перед Богом, нежели Павлу. 그럼 그는 어떤 사람이냐? 43절에 보니까 그는 하나님의 나라를 기다리는 사람이었다. Если мы посмотрим также в Писании сегодняшнем, там в 43 главе в стихе написано, что он был тем человеком, кто ждал Царствия Божьего. 하나님의 나라를 기다렸다는 얘기는 뭐예요? 지금 자기가 처해 있는 그 시대가 또 자기가 겪고 있는 지금 바리새인으로서 최고 지도자의 위치에 있는 자기가 겪고 있는 그 상황에서 사회적으로는 부족할 게 없어요. 그러나 자기가 영적으로 봤을 때는 이미 흑암이 지배한 세계구나라고 본 거예요. И что значит, что он ожидал Царствия Божия? Это значит о том, что он, участвуя в делах, значит, общества, он также знал духовный мир и видел тайну духовного мира. 그러니까 사회적으로 성공하면요, 세상을 잘 안 봅니다. И если мы не знаем, если мы не имеем этих глаз, мы нехорошо видим этот мир. 예를 들어 북한의 지도층들 보세요. 북한의 김정은과 그 지도층, 그 사람들이 지금 북한을 보면서 야, 이건 재앙의 시대구나, 재앙받은 나라구나 이렇게 보겠어요? 안 봐요. 자기들이 편하기 때문에 그렇게 인정하고 싶지 않단 말이에요. И вот, например, если мы посмотрим на Северную Корею и людей, которые живут там, и на самого правителя, который там правит, скорее всего, он не видит настоящей ситуации в этой стране. 지들은 지상 천국이라고 하고 있잖아요. И думают, что они очень хорошая страна. 전에 그 평양에서 잘 살다가 탈북한 사람 얘기 들으니까요. 그 사람들은 말 타고 다녔고, 그리고 자기도 또 여름 되면 맨날 수영했고, 겨울 되면 스키 타러 다녔대요. 아니, 그런 인간들이 뭐 세상에 재앙이다 이거 보겠어요. 남들 다 굶어 죽든지 말든지 관심도 없지. И вот, значит, президент Северной Кореи, он видит, как его народ ездит на лошадях, купается в реках, и, скорее всего, он не думает о том, что они находятся в кризисном положении. 이 아리마대 요셉은 달랐어요. 뭐냐면 이 세상이 지금 재앙으로 덮여 있구나를 본 거예요. И поэтому Иосиф из Арамифеи был совсем другим. Он видел то, что мир сейчас заполнен тьмой. 이게 성도가 떠야 할 눈입니다. Это говорится о том, что у него появились глаза верующего. 여러분, 내 배부르고 내 등 따스우면 끝이다. 이건 신앙인의 양심상 있을 수 없는 거예요. И, например, если бы мы только смотрели на свое состояние, что я сейчас не голоден, у меня все есть, тогда бы нам не приходилось видеть ничего духовного. 여러분, 우리가 남한에 살면서 부족한 게 뭐 있어요? 그럼 북한을 보면서 야, 저 나라에 하나님의 나라가 임해야 되겠구나 이런 마음을 갖는 게 당연한 거 아니에요? И вот, например, если мы сравним точно так же северных корейцев, которые смотрят на Южную Корею, для них, наверное, Южная Корея как для других Царство Божье. 237 나라 5천 종족 보면서 이야, 이곳에 하나님의 나라가 임해야 되겠구나 이런 마음을 갖는 게 성도의 당연한 자세 아닐까요? И для наших верующих должно быть такие сердца, которые будут видеть 237 стран и 5000 племен, как то, что это духовный мир, который нужно спасать. 그냥 내 배 부르고 내 등 따스우면 됐지 뭘 남 걱정은 뭐하라. 그건 신앙인의 자세가 절대 아닙니다. И нам поэтому не нужно страдать от сегодняшних невзгод. Мы должны видеть духовный мир. 아리마대 요셉은 최고의 성공한 사람이었지만 그 시대를 보면서 그는 사실은
안타까워하고 있었어요. И вот Иосиф из Арамифеи, он добился огромных успехов в обществе, но он не пожалел этого, потому что он увидел духовный мир. 하나님의 나라가 임해야 되겠다. 이거를 간절히 기다렸던 사람이 아리마대 요셉이었다. И поэтому это был тот человек, Иосиф из Арамифеи, который с нетерпением ждал прихода Царствия Божьего. 그러다가 그 깨달은 거예요. 그래, 그리스도가 아니고선 이 땅은, 이 재앙은 끝날 길이 없다. 내가 그 그리스도를 이렇게 숨어서 믿을 게 아니라 드러내야 되겠다. 결단을 낸 거죠. И тогда Иосиф из Арамифеи сделал такое заключение, что я не должен скрываться, потому что я что имею, это ничто по сравнению с тем, что есть в духовном мире. 참, 오늘날에도요, 과거의 아리마대 요셉처럼 신앙생활하는 사람이 엄청 많아요. И очень много людей, которые такие же, как Иосиф. 직장에 가서도 내가 기독교인인지 말도 안 해요. 그냥 숨어 가만히 있고 친구들끼리 모여서도 나는 기독교인인 걸 절대 말하지 않아요. И много таких людей, как Иосиф из Арамифеи, до того, как он исповедовался, которые постоянно скрывают, что они верующие, скрывают, в кого они верят. 그리고 스스로 이제 나는 비밀결사대야. 난 숨어 있는 거야. Они постоянно говорят, они постоянно скрывают то, что они ходят в церковь и верят. 나는 절대 말 안 해. 근데 사실 그게 뭐 때문에 피해 볼까봐, 손해 올까봐, 그 알량한 비난 좀 받을까봐, 알량하게 남들이 뭐 기독교인이라고 좀 조롱할까봐, 그게 무서워서 말 한마디 못 하고 있는 거 아니에요? И вот люди, которые скрывают веру в Иисуса Христа, скорее всего, боятся осуждения или каких-то насмешек, поэтому скрываются. 무슨 아리마대 요셉처럼 대단하게 사회적으로 막 국회의원이 되거나 장관이 된 사람이 그러면 좀 인간적으로 이해나 하지. И вот, например, такие люди, скорее всего, Иосиф из Арамифеи, когда он признался, значит, что он верит в Иисуса Христа и ученик Христа, на таком посте, скорее всего, не понимают этого поступка. 손해 볼 거라는 것은 그 인간관계 그 핸드폰에서 1촌에서 2촌으로 넘어가는 거 정도밖에 볼 게 없을 건데 뭘 그렇게 두려워가지고 그렇게 자기가 기독교인이라는 것도 숨겨가면서 말도 못하고 이래서는 절대 남들 얘기, 저 건너 사람들 얘기인데 그러면 안 되겠죠. И, например, многие люди, вот особенно перебежчики, они вскрывают свою веру, потому что боятся за свою жизнь, и мы не должны быть такими людьми. 복음이 그렇게 부끄러운 것이 돼서는 안 돼요. Почему? Потому что Евангелие – это не та вещь, которую мы должны стыдиться. 바울이 뭐라고 얘기하죠? Что сказал Павел 사도행 로마서 1장에서 в Римлянам 1 главе, 로마서 1장 16절에서 이렇게 얘기하잖아요. 16 стихе. 내가 복음을 부끄러워하지 아니하노라 이렇게 나오잖아요. Он сказал, что «Ибо я не стыжусь благовествования». 복음을 막 숨겨야 할 정도가 된다면 사실은 믿음의 수준을 봐야 돼요. И то, как мы относимся к Евангелию, говорит и показывает наш уровень веры. 제가 옛날 생각나요. 옛날에 어디 가서 교회 다니세요 그러면 아유 어떻게 하셨어요? И вот раньше, я до сих пор помню, когда, например, спрашивали, вы ходите в церковь, и многие просто отмалчивались или переводили тему. 교회 갈 때도요 성경책을 이만한 거 못 들고 가 남들이 볼까 봐 요만한 거 글도 막 잘 안 보이는 거 돋보기 가지고 있어요. 그런 거 가지고 여기다 넣고서 그러고서 나 혼자 그냥 안 가는 척 교회도 바로 안 들어 한 바퀴 이렇게 돌지 이렇게 그런 식으로 신앙생활을 했던 과거가 있단 말이에요. И было такое прошлое, когда я стеснялся очень говорить о том, что я верующий, и даже не мог взять в руку большую Библию, а брал маленькую, которой не было видно даже букв нормальной, и в церковь сразу не заходил, а вот так кругами ходил, чтобы никто не увидел. 그리고 이 아리마대 요셉은 자기의 묘를 아낌없이 주님한테 헌신했습니다. И поэтому Иосиф из Арамифеи был таким человеком, который сделал решение, увидев духовный мир. 이때 당시에 돈 많은 사람들은요 자기의 무덤을 미리 만들어 놨었어요. И вот многие люди, которые имеют большие деньги, они заранее, значит, строят себе какие-то могилы. 그래서 무덤을 회칠하다고 하얀 칠까지 해가지고 자랑스럽게 내가 그만큼 성공했다, 나 그러면 돈 많다 이런 걸 보여주려고 무덤을 멋있게 치장하는 일들을 당연시 했었습니다. И были такие люди, которые строили, значит, свои гробницы очень красиво, очень дорого, чтобы показать, кем они были при жизни. 그는 어느 날 알았어요. 이게 다 쓸데없는 거라는 걸. Но когда мы осознаем важное, мы понимаем, что мы делали, то это уже не важно. 고린도전서 15장 54절에 뭐라고 기록했죠? И в Коринфянам там написано так. 이 썩을 것이 썩지 아니함을 입고 이 죽을 것이 죽지 아니함을 입을 때에
사망을 삼키고 이기리라고 기록된 말씀을 이루어지리라 이렇게 나왔어요. И он говорит, там написано, что в этом месте умирающим будет жизнь во имя Иисуса. 저는 저희 어머님이 소천하기 전에 그런 말씀을 했었어요. 야, 난 죽거든. 내 시신 이게 해가지고 어디다 놓지도 마라. 그냥 다 뿌려. 어차피 나는 천국 갈 건데 뭐 여기 땅에 놓고 그거에 미련을 가져. 그래가지고 마음이 너무 편했어요, 저는 사실. И вот мама до смерти, значит, говорила так: когда я умру, не надо, значит, ничего держать или ничего для меня строить, просто все рассейте и уберите. 그래서 형님이 야, 어머님 그거 이거를 그냥 바다다 뿌리자 그러다 그렇게 하세요. 그렇게 그랬어요. И когда, значит, мы получили прах мамы, и по маминому завету брат сказал: давай ее развеем прах, как она завещала. 근데 요즘 바다 뿌리려면 그 또 막 바다 오염이니 뭐 이러면서 까다롭다더라고요. 그래서 그러려면 일단은 납골 땅에다 모셨다가 나중에 절차 다 해가지고 처리하도록 하자 그래가지고서 모시긴 했어요. 그러나 사실 이거 우리의 육신은 사실은 있는 동안이 귀한 거지 생명이 끝나면 아무것도 아닙니다. И то, что мы знаем сейчас, но когда мы познаем духовный мир, тогда уже что-то для того, что было важно ранее, становится неважным. 군에 있을 때요, 군인이 1종이고 식량이 2종이고 총이 3종입니다. И вот в армии есть такая система. 아시죠? 군인이 1종이고 2종이 식량이고 3종이 총이더라고요. То есть там в 3 системы есть, и вот каждая система имеет свою ценность. 그다음에 뭐 군복이니 군한이 뭐 이런 것들이 이제 종이 나가는데 군인이 죽잖아요. 그럼 몇 종이 되는 줄 아세요? И вот в армии, значит, когда выдаются вот эти вот звания, 10종이 돼요. получается, с 10 идет. 10종이 끝이거든요. 그러니까 군인이 1종인데 죽으면 10종이 된다니까. Получается, самый важный, значит, первый, самый такой не очень, 10. 이게 무슨 의미냐? 우리의 육신은 있는 동안만 귀중한 거 소중한 거지 사실 영혼이 하나님께 가면 끝난 거예요. И что значит это? Это говорится о том, что на данный момент что-то для нас важное, но если мы посмотрим в вечность, то это становится совсем неважным. 부활의 믿음이 없으면 살아생전의 묘에 되게 집착해요. И люди, у кого нет духовного взгляда, духовных вещей, они на что-то одном зацикливаются. 전 세계에서 땅값이 제일 비싼 데가 어딘지 아세요? Вы знаете, что в Корее самая дорогая земля? 전 세계에서? Во всем мире. 맨하탄인 같습니까? 아닙니다. Не потому, что здесь она плодородная. 예루살렘 성전 동문 황금돔 밑에 있는 곳 땅이에요. И вот это такая земля, как в Иерусалиме была каменистая почва, но под ней было золото зарыто. 거기에 묻히면 메시아가 올 때 부활한다는 그 신앙이 있어가지고요. 모슬렘부터 유대인까지 그 땅에다 자기 시신을 묻으려고 거기다가 웃돈을 주어가지고 하는데 그게 평당 하나가 어떤 건 10억이 간대요. 한 평이 10억. И вот и в Израиле есть, значит, такое место, оно, значит, очень маленькое, и, значит, за него постоянно дерутся. Почему? Потому что было послание о том, что туда придет Сын Божий, туда придет Царствие Божие. 모슬렘 어느 그 왕자가 거기다가 자기 묘를 좀 들려고 100억인가를 주고 얘기를 했더니 땅이 없어 못 판다 해가지고 시신을 못 묻는데요. 그 얼마나 비싸겠어요? 왜 그럴까요? 그 죽은 후에 어떻게 좀 될까 하고. И вот, например, значит, богатые люди из ислама, они хотят завоевать это место и поставить там свои какие-то, значит, гробницы, чтобы получить сейчас вот это вот звание и почет. 이 요셉은 알았어요. 주님의 죽으심과 부활이 있다면 나의 묘는 필요가 없다는 것을. А вот Иосиф из Арамифея, он понимал, что сейчас у него есть, после воскрешения Иисуса Христа будет неважным. 그는 영원한 천국의 백성인데 뭘 땅에 연연하냐. 그래서 자기 묘를 당연히 드린 거예요. И он понимал, что то, что уйдет прахом в землю, то уже не важно, поэтому он видел духовный мир. 이 언약을 가졌던 아리마대 요셉은요, 자신도 모르게 하나님의 애원 성취의 주인공이 됐어요. И самого того не понимая, Иосиф из Арамеи стал тем человеком, который увещевал о Царстве Божьем. 이사야 53장 9절에 보니까 부자의 묘실에 묻힐 것이다. 이 매연의
주인공이 바로 자기가 돼버린 거지. И, значит, в Исаии там говорится о том, что среди вот этого множества богатства и множества вот этих вот почетов нужно то, чтобы Иисус стал нашим истинным царем. 여러분이 믿음을 가지고 언약 속에 있다면 당연히 하나님의 말씀 성취의 주인공으로 하나님 우리를 사용하실 줄로 믿습니다. И мы с вами, если мы будем держаться за завет и верить в Слово Бога, тогда мы обязательно станем теми людьми, которые спасут этот мир. 이제 하나님 우리를 어떻게 쓰실까요? И как нас Бог будет использовать? 주님이 우리에게 마지막 주셨던 그 미션이 우리에게 성취될 겁니다. Бог дал, который дал последнюю миссию для всего человечества, Он сделает ее через нас. 사도행전 1장 8절 너희는 성령 받아라. 그 다음에 예루살렘, 유다, 사마리아 땅 끝까지로 복음의 증인이 되리라. Он говорит о том, что в Деянии 1:8, что идите и проповедуйте до конца мира. 여러분이 정말 하나님의 말씀에 사모하는 마음이 있고 성령 충만이 필요하다고 느끼진다면 그때부터 우리는 세계복음화의 주역으로 하나님 우리를 말씀 성취의 성취자로 사용할 줄로 믿습니다. И я верю, что если мы будем верить и видеть духовный мир, тогда мы получим то благословение, которое Господь обещал нам исполнить через нас до конца наших дней. 말씀을 맺습니다. Подведу итоги. 세상에는 중요한 게 많아 보이죠. 그걸 잘 봐야 돼요. И вот в этом мире, если мы будем смотреть, то очень много всякого разного, что мы хотим заиметь. 복음보다 중요한 건 없습니다. Но одно есть самое важное, что больше Евангелия нет ничего. 세상엔 시급한 게 많아 보이죠. И в мире есть много какой-то выгоды, например. 전도보다 시급한 건 없습니다. Но нету больше того, что даст нам Евангелие. 세상에는 힘 있는 게 많아 보이죠. И вот в этом мире много видно каких-то сил. 기도보다 강한 건 없습니다. Но сильнее молитвы ничего нету. 복음의 중요성, 전도의 시급성, 기도의 능력성을 누리는 여러분 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Поэтому я желаю вам, чтобы вы совершались и видели духовный мир через молитву, проповедование и слово. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, спасибо. 아리마대 요셉처럼 영적 세계를 사실적으로 체험하고 누릴 수 있도록 축복해 주시니 감사합니다. Спасибо, что ты дал нам такое же благословение, как Иосифу из Арамифии, который наслаждался и видел духовный мир. 숨어서 부끄럽게 믿음 생활하는 게 아니라 이제는 하나님의 나라를 위하여 담대하게 선언하며 드러내며 복음 전하는 전도자로 살다 갈 수 있도록 축복해 주옵소서. И спасибо, что дал то благословение ученика, который будет смело и гордо говорить о Иисусе Христе и благословествовать в этом мире и не прятаться. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Во имя Иисуса Христа молился. Аминь.